приходится зазубривать, да, это определение, что ж такое автомобиль. Простой вопрос. Кто скажет, что такое автомобиль? Механическое транспортное средство с объемом двигателя более 50 лет. Перекрутили немножко. Ну, на первый раз ответите с предупреждением. Давайте еще какой-нибудь вариант. Активнее отвечаем, улучшаем призры. Четырехколесное, естественно. Ну так, объем. 4 колеса, отлично. А колесики у нас на чем держатся? И красивый автомобиль. Привет. Ура! Поаплодируем первому победителю викторины. Как вы зовут, представьтесь? Николай. Первый вопрос отвечает супер приз, очень полезный предмет. Это фликер, который нужен каждый вечер. Кто может назвать сейчас сходу 6 цифр телефона дежурной части областной госавтоинспекции? Отлично, 57, 44, 44. Вам приз, естественно. А мы продолжим путешествие по правилам движения, поэтому все приглашаю за столы. А нам надо 3 человека. Мария, мы с тобой тезка. Сдаем сотруднику, делаем права. Пожалуйста, Мария, проходите. Давайте собираем права, не бойтесь. Давайте сотруднику сюда, давайте, принимайте. Давайте, это вам. Итак, начнем. Сейчас, друзья, будет тест. Ну, все были в автошколе, знают, как тест сдается. Вы готовы? Кто первый будет? Кто самый смелый? Давайте. Давайте. Тот, кто права забыл дома. Бесправник, можно сказать. Проверим. Левее белой линии разметки, второй по белой линии разметки и третий правее белой линии разметки. Какой вопрос правильный? Долго не думаю, отвечу третий вариант, проверить белой линии. Ну, тут как бы и я стал. Итак, Фото вы быть уже можете. уже да. Нарушаешь ли ты правила, двигаясь на велосипеде, как показано на рисунке? Не нарушай это правило. Правильно, Отлично, правильно. победа все ближе и ближе. Итак, номер 1, первый вариант, отвечаем. Ответ. Правильно, друзья, аплодисменты. Итак, время 10:21, прошу пометить. 10:22, да. Итак, помните, что на кону ваши права, поэтому, ну, все очень просто. Можно, точно. Нельзя, да? Нет. Хорошо. Нет, давайте проверим. Нет. Ответ. Правильный ответ. Проедет прямо, убедившись, что красный автомобиль не будет поворачивать направо. Ответ. Итак, правильно, проверяем. Так, одна ошибка, 11:24. С велосипедом. Необходимо сойти с велосипеда и вести его рядом с собой, вот с правилами перехода проезжей части дороги для пешеходов. И разрешено двигаться на велосипеде. Вариант номер 1. Итак, не было, да? Правильно. Ответ правильно. Справился. 9. Да, обязан. Ну хорошо. Давайте, итак. Правильно, друзья, правильно. Аплодисменты, приз. Автомобильная аптечка. Не просроченная, свеженькая. Как говорится, это вам. Держите. Мужчины, это, естественно, вам фликеры. Держите. Вот. Ну что ж, права я пока возвращаю. Аплодисменты нашим участникам. Конкурс нас посвящен дорожным знакам. Вы видите эти знаки на каждом шагу на наших улицах. Сейчас мы проверим, как наши участники конкурса воспринимают знаки. Как демонстрированы изображения дорожных знаков. Или проверьте. Это ответ неправильный, подумайте. Ну чем-то вы близки к ответу. Еще давай. Дырочка черная, что это может быть? Главная дорога? Да, правильно, совершенно правильно. Проезд запрещен. Проезд запрещен. Въезд запрещен. Проезд запрещен. Въезд запрещен. 4-0. Ответ неправильно. Движение запрещено. Движение запрещено. Итак, следующая девушка. Я такого даже не знаю. Чего? Ну? Если меня за рулем, то я не знаю. Есть такой знак, ну. За третье место неплохое. То третье. Молодой человек идете к нам. Подождите, это вам фликер. И право дорожного движения. Мы даем право дорожного движения, чтобы вы повторили знаки. Итак, вам тоже вот такой вот фликер, держите. Будьте заметнее на дорогах. Поздравляю вас, это знак аварийной остановки. Знак аварийной остановки ставится прекрасной девушке блондин. Все, плеер, 1 минуту найти девушку, вручите ее.
Так как я сейчас любую? Давайте. Найдите. Все очень просто. Итак, первая часть нашего сложнейшего конкурса. Вам надо командами определиться песни по дорожной тематике, все, что связано с автомобилем, с госавтоинспекцией. Пешеходы, неуклюжие пешеходы, Я предлагаю Капитана. пока, да, объявить ничью, чтобы все-таки определить, чья команда победила. Мы сейчас объявляем конкурс капитанов. Этими свистками произнести песню так, чтобы команда и присутствующие поняли, что за песня. Молодец, супер. Даже я устал. Да. Ну-ка давай еще раз, давай. Ну тогда, так вот надо реквизитик. Итак, кто первый? Давайте, кто первый, кто не боится. Поворачиваем налево, тебе направо. Держу. Круговое движение, я понял. Ну что ж, стоп. Западе разруливают лошадьми. Да, гужевыми повозками и так далее. Понятно. Музыка, поехали. Держись, жезл. Да, понятно. Нифига себе. Похоже на парижский подиум. Девушка профессионал в этом теме. И такой парень. Ты сразу похож, что кстати, да. Ну что ж, ты на дороге, едут машины, поехали. Показывай, как ты будешь регулировать. Зарабатывает деньги, молодец. Один балл снижается. Машины пропускай, не только танцуй. Поддержим. И держи. Свисток. Нормально. Вы за рулем, да? Пройдем тест на алкоголь. Один раз. И сильно-сильно дуем. 3,8 пробили. 3,8 пробили! Знаете, почти близко к коме. Обрабатываем данные. 4 пробили.